На траке ездить захотел, научит Go4CDL. Школа Go4CDL – подготовка и обучение вождению грузовых траков класса A-B в городе Роклин. Доступные цены, комфортный класс с кондиционером, асфальтированная площадка, ухоженная техника и профессиональные инструктора. Каждый день с понедельника по субботу с 9 до 5 вечера. Звоните нам 916 345 2900. 916 345 2900. Go4CDL. Мы сложное делаем простым.